Всем добрый день, мои дорогие друзья. Я прилетел в Израиль, и 14 дней, согласно закону Израиля, нужно находиться в карантине. Вот такая неописуемая красота. Отель Дан Панорама Тель-Авив с красивым, умопомрачительным видом на Средиземное море, бассейн. Конечно, никуда нельзя ходить, выходить, но с большой благодарностью Израилю за все, что он делает. Всем, кто помогает людям сегодня в это нелегкое время, я хочу сказать спасибо. Спасибо за то, что можно было пройти бедут. Это 14 дней карантин. Все за счет Израиля, проживание, питание, все, что необходимо, все, что просилось, шампуни, пить, кофе, вода, все давалось, меняется белье постоянно, и с большой благодарностью и надеждой на скорое выздоровление всем, с желанием и пожеланиями мысли, добра, любви, счастья и музыки, ваш друг и композитор Семен Рабаев. Всем шаббат шалом, и через 2 дня приглашаю всех на прямой трансляции отметить вместе со мной день рождения. Первый раз в жизни я его отмечаю один, совсем один. Всем всего доброго, бай-бай.